Жития святих, святителя Димитрия Ростовска го. Месец юли, втора и десет ден. Сия чтение, библиотеки LibriVox. Вся чтение LibriVox, достояние всеобщее. А ще хощете боле научите или же помощти, посетите LibriVox.org. В той же ден, страдание светих мученик Теодора Варяга и сына его Йоанна, в Киеве убиенних. В Водни великого князя го князи, Владимира, прежде просвещение, його, бяше в Киеве Божий имени Теодор, родом, Варяг, и первые грецкие бьев тамо верою Христовою. Та же в Киев пришел посреде народа го, яко Крим в Тернии. Прибайваше. Той, име сина Йоанна, мала го отрука красна лицем, краснейше же душею, дом же их бойс на том месте и деже послежде Владимир. Поприятии святаго крещения созда Церковь во имя Пресвятія Богородицы. В є же времена в Неверии Иштесеи Владимир, худи на народ, і атвии нарицаемый и победив он ее взя землю их, и возвратіся с торжеством в Киев, творящи жертви Идолум с болярой своими, и со всеми кевляны. Тогда дьявол, и же единого христианина между нечестивыми долопоклонниками, богоугодно жителствующа зрети не търпяше, подобно е злобе свои време обрете, е же и изтребити Христова раба Теодора с сином его от среди рода нечестива го. Всех бо имееше, ако своя люди е му идолопоклонением работающия, един же среде и християнин бяше дьяволу, аки в серце. Вложи обосовет лука в боляром и старейшинам и рекоше ти, «Метнем жребия на сина и нашия и на дъщери, In na koga žrebi in padet, to ga zakolim Bogom v žrtvo. Načenšim jim žrebi, metati, abi dejstvom diavolim, padet žrebi in dom Teodorov. Poslalš obok, ne mu vzati sej na Igovo Joanna otruka, eže zaklati to ga v žrtvo. In šeče poslednji, rekošek Teodoru, Pade žrebi in nasej na, na tvoje go, возljubiš bojo go bozi naši, daš dobo nam je go, da vznesemo to go na žrtvo Bogom, davšim nam pobedo nad vragi našega. Отвеща к ним и Теодор. Бози ваши не суди бози, но идоли, соделани из древа, и му ще го помаля с огнити. И како идоли могат бъйти богами, суще бездушни и нечувственни? Сами видите и не хощете разумети, ако во идолех ваших нест души, ни дейхания, ни же го чувства, ни едят бо, ни пиют, ни глаголют, ни ходят. Како обо боги суть, ест же Бог един истинен, ни от кого же създан предвечни и вечни, в него же веруют християне. Его же и аз, сыном му им, раби е смъй, се во име Его. Той сотвори небо и землю, солнце, луну и звезди, и вся видима е на небеси и на земли. Той и человека сотвори, и даде ему жити и владети всеми, я же в поднебесни, и разумом краси Его, да знаят создавше Его Бога, И да работает Ему верну, хвалуй благодарение Тому воссилая и заповеди Его охраня. Ваши же мними и Божии, что суделаше? ничто же, но сами суть судела ни рукою человеческой и железными урудии, жилища бесовская. Ти, и Боживут во уидолях ваших, и аки Божи от вас почитаются, не дам Богу Бесом Сы и да Мой Го. После возвратившися, сказавши вся словеса Теодору во старейшине на и народу. безумни и гнева изпълнивше ся, притекоше к двору Теодорово молвище и кричаще, и разорише двор и двери храмина и секира месещи на чаша. Блажен ниже же с съйном на крыльцо, еже на столпех бяше, и возвече очи горе, и руце воздевше, молише се ко Христу Богу. Униже озревше их вопияхо с яростю к Теодору. Дащ нам Сына Твоя го да пожрем Того Богом нашим. Блажени же Теодор к ним глагола. А ще бози ваши суд живи, да послют единаго от среда и себе, и возмут сами Сына Мой го. А вы на что требуете и го? Киевляни же кликнувше, подсекоше крыльцо, и паде се здание и побира и Христови. Тако пострадаше за Христа Теодор варяки и Сейнего Йоанн Отрук, И беше первомученики в землі стей. їх же святая кровь, як у е семя на ниви посыенної, е, скоре возрасти плод многий, не по многих болетех молитвами их святыми. Великий Княз Владимир, прия святое крещение, и вся земля Русійская просветись верою и благодатию Господа нашего Иисуса Христа, и Може Отцем и святым Духом честь и слава, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Конец жития святых мученик Теодора Варяга и сына его Йоанна.